Приветствую вас, друзья. Меня спрашивали о сложности посадки в Сочи, почему она сложная. Я в предыдущем своем ролике не договорил это. И вот сейчас поясню. Приближение гор и моря создают сильные порывы ветра, неожиданные. Когда уже летчик практически касается полосы, вдруг появляется сильный ветер, который сносит самолет. И поэтому очень часто, не сильно часто, но пару раз в году случаются заходы на второй круг. Именно по этой причине. Выключи. 50, 40, 30, 20, retard, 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 retard.